вечір. в ефірі 34-го телеканалу програма Погляд. Завдання влади, державна допомога тим, хто її потребує. Сьогодні запевняють керівники області на Дніпропетровщині створена потужна регіональна система соціальної підтримки ветеранів та інших пільгових категорій населення. В чому вона полягає про це, дізнаємося у начальника головного управління праці та соціального захисту населення облдержадміністрації Володимира Семенюка. Володимир Миколайович Семенюк народився 11 серпня 1968 року в місті Інгулиць Дніпропетровської області. Освіта вища у 1991 році. Закінчив Київський інститут народного господарства. З 1991 по 2003 рік працював на відповідальних засадах у фінансових органах Дніпропетровської області з 2005 року начальник головного управління праці та соціального захисту населення Дніпропетровської облгосадміністрації. Владимир Николаевич, сегодня мы говорим о социальной помощи, о социальных гарантиях населению. В 2010 году депутаты Областного Совета приняли программу обеспечения государственных социальных гарантий и региональных форм адресной поддержки ветеранов войны и других льготных категорий граждан до 2014 года. Как идет сейчас ее выполнение? Когда мы говорим о социальной защите в области, мы, конечно, должны говорить об этом в вопросе как о комплексном вопросе, потому что очень большое количество программ государственных реализуется на территории нашей области именно местными органами власти. В местных органах власти делегированы полномочия по выполнению государственных программ, касающихся помощи семьям с детьми, жилищным субсидиям, льготам и другим выплатам социальным. И объем их очень большой. Поэтому ну, все равно приведу такой пример. У нас в области 800 тысяч человек это числятся у нас в реестре, как получатели всех льгот и субсидий. Если туда добавить еще 250 тысяч семей с детьми, которые получают 125 тысяч получателей жилищных субсидий, то есть в области охвачено социальными выплатами больше миллиона 200, миллиона 300 семей и льготчиков. Поэтому, конечно, когда мы говорим о принятии нашей региональной программы областной или принятии программ, которые в городах и районах у нас реализуются, и ветераны, и турбота, и социальный захист. Речь прежде всего идет о том, что на региональном уровне создаются новые направления, новые условия для адресной, именно адресной поддержки. Можете вы подробно сказать? Какие именно создаются конечно, условия? Конечно. Когда мы смотрим, что в рамках государственных программ не удается решить тот или иной вопрос, мы принимаем программы. Вот, например, поддержка у нас есть герои войны. Мы каждый год по 50 тысяч выплачиваем героям материальную одноразовую помощь. Мы ввели отдельную так называемую стипендию для столетних людей. У нас в таких областях более 120 человек проживает. И каждый год они получают ежемесячно стипендию в размере прожиточного минимума для людей не возраста. То есть эта сумма уже потихоньку приближается Сколько примерно к тысяче гривен, сейчас 884, и вот она меняется же квартально, когда меняется минимальное прожиточное минимум. То есть это такая поддержка. Там, где не удалось нам решить вопрос в рамках законодательства государственных программ по установке телефонов, то есть льготчикам связи, где такая техническая была... Не было ее, там решался вопрос именно обеспечения мобильной связи ветеранной войны. И сейчас в целом по области у нас больше 1700 человек ветеранов, инвалидов войны, они пользуются такой услугой. <coughs> Материальная помощь непосредственно людям, которые обращаются и попали в какие-то э, чрезвычайные ситуации по болезни или еще чего-нибудь, <coughs> заседает комиссия, принимает решение и выделяется помощь. Ну и, конечно, большой упор, очень большой упор, делается на развитие общественных организаций, на то, чтобы они действительно были нашими активными помощниками. Мы понимаем, что при всем том объеме выплат, про которые я говорю, когда Управление труда и социальной защиты очень много занимаются именно такими выплатными функциями, то есть и когда сейчас стоит задача максимально дойти до каждого человека, мы в этой помощи общественных организаций очень нуждаемся. И когда они имеют возможности с путем наличия в них спецавтотранспорта, с путем наличия в них серьезной организации, которая имеет свою сеть представителей в районах и городах. Когда они нам информируют о том или ином вопросе, где необходима помощь конкретному человеку, мы на нее, конечно, подключаемся и активно реагируем. Поэтому, если мы говорим, что в прошлом году мы выделили на поддержку общественных организаций с областного бюджета, 600 тысяч, то в этом году эта же сумма практически составляет 800 тысяч, а если взять все города и районы, то такая финансовая поддержка общественных организаций ветеранов, она уже превышает 2 миллиона. Гривен. Скажите, пожалуйста, может быть, на вашей памяти встречались случаи такие вопиющие, когда общественные организации выявляли, ну, скажем, когда человек действительно погибает там где-то в болезни, всеми заброшенные, может быть, в ближайшие, ну, вот недавно совсем, вот кому-то реально помогли? Да, у нас возникали такие случаи, вот когда мы говорим сегодня, что в рамках социальных инициатив президента есть такое направление, как проведение сложных операций. И вот действительно нам обращались в прошлые годы инвалиды-чернобыльцы, которым необходимо было проведение сложных операций, которые проводились только на уровне очень квалифицированных таких учреждений здравоохранения, то именно общественная организация нам дала такую информацию, и нам удалось провести операцию в ОМОСОВо больному сердцем. И эта программа продолжается и сейчас, поэтому... Мы также сейчас отрабатываем списки тех людей, которые будут за государственный бюджет, за деньги государственного бюджета, именно пролечены именно такими охваченными сложными операциями, которые, возможно, не решаются на территории. Скажите, пожалуйста, каким образом идет, каким образом вот, вы, вы считаете, что вот этому в первую очередь помочь, а этот может, допустим, подождать, каким образом идет выборка? Если мы говорим о лечении, о лечении, если мы говорим о лечении, то, конечно, есть у нас эксп, эксперты, которые нам дают полностью выкладку. Это управление здравоохранения, которые принимают решение, где человек действительно нуждается именно в такой операции и в очень сжатые сроки необходимы, или человек нуждается в лечении, но не в такой срочной форме. То есть, естественно. Мы привлекаем и сотрудничаем в этом вопросе с учреждениями здравоохранения. Скажите, пожалуйста, как проводится, вернее, в нашей области уделяется внимание помощи таким слоям населения. Вот. Какое внимание уделяется медицинскому обслуживанию участников войны и ветеранов вот именно в отдаленных поселках? В принципе, если говорить по медицинской поддержке, то есть, я хотел бы сказать, что у нас действует на территории области госпиталь для инвалидов войны, есть в раздорах еще филиал, и на сегодняшний день в Непрозерженский городе тоже уже создан такой госпиталь. Помимо госпиталь обеспечен всем необходимым и в качестве, и что касается материальной базы, и в этом году существенно подняты нормы обеспечение и питанием, и медикаментами. Это 40 гривен в сутки на питание и 35 гривен на обеспечение медикаментами. И абсолютно в каждом городе и районе есть отделения, которые занимаются палатой для ветеранов войны, в которых действуют те же самые нормы. Аналогично и ситуация по чернобыльцам. То есть есть и при областной больнице Мечникова специализированное отделение, и есть отделения, которые расположены в городах и районах, у них тоже обеспечиваются услуги по повышенным нормам, по которым я сказал. Кроме того, естественно, в каждом городе и районе у нас есть территориальные центры, где, в принципе, оказывается такая незначительная первая помощь ветеранам, если они обращаются в плане профилактики, медкабинеты, там, проведение каких-нибудь небольших ну, померять услуг, давление, да, давление. Да, да, померять давление, там, провести массаж, полечить зубы и так далее и тому подобное. То есть там, где касается таких мелких услуг, это все можно делать на базе наших территориальных центров. Скажите, пожалуйста, вот наверняка же часто выезжаете в область и смотрите наиболее вот на сегодняшний момент, в чем наибольше нуждаются сейчас эти категории населения? Я бы сказал так, что если донести всю информацию о социальных всех гарантиях, которые есть в стране, которые реализуются в рамках региональных программ, то именно можно охватить точечно и решить вопрос по каждому ветерану войны. Поэтому наша главная задача, и мы видим это, что нам сейчас надо донести эту максимальную информацию до людей, чтобы они не шли сами в органы социальной защиты населения, а вот именно работники, социальные работники пришли к ним, рассказали, предложили. И я уверен, что значительно бы в рамках даже тех полномочий и тех программ, которые у нас есть, мы помогли бы нам много людям, которые коммуникация в этом нуждаются. Не налажена пока что еще. Нет, есть. коммуникация она налажена. Если мы говорим, вот, например, о жилищных субсидиях, то мы проводили такой мониторинг, то у нас получилось охват вот, именно по людям, которые знают про жилищную субсидию, они просчитывали свои доходы и пытались разобраться в управлениях труда и судзащиты, положено или не положено, то у нас охват, мы видим, такой 97-98%. То есть максимальная информация сейчас доносится. Хуже, конечно, в сельской местности. И, в что, принципе, есть, что именно, с чем связана вот эта вот проблема, вы говорите, в сельской местности? В сельской местности проблема хуже чем, потому что на уровне городов создана электронная база обмена информацией, которую можно использовать, ускорить процесс. А в сельской местности все-таки есть районные центры, есть села, которые отдалены, и там надо им непосредственно, чтобы социальный работник такой, он в этих селах был, чтобы он мог прийти в каждый дом. И это сейчас задача, которая будет решаться в рамках социальных инициатив. И с 1 июня в нашу область дополнительно направляется финансовый ресурс, и будут наняты дополнительные социальные работники, которые именно за это будут отвечать. И не только в части оформления какой-то социальной помощи. Они будут именно предоставлять такие услуги помощь, помогать с трудоустройством. Не обязательно ветерана, а может и его сына или внука, от которого зависит жизнь инвалида и привлекать другим программам, оздоровительным и так далее. Вот это и главная задача. Заработает они активно с 1 июня. Ну а в рамках тех возможностей, которые у нас были, у нас уже два года действуют мобильные группы, mm -hmm. которые по графику выезжают в сельскую местность и вот их э, реальный эффект он действительно был это медицинские мобильные группы нет Или это что что именно это... группы которые социальных работников социальные работники которые выезжают на место оформляют на месте все документы по вот в частности жилищных субсидиях а если мы говорим что у нас единое заявление то одновременно с начислением одного вида пособия сразу просчитывается. а если у человека право на пользование пособием как малообеспеченному или как пособие семье с детьми и так далее и тому подобное. То есть за единым заявлением уже потом забираются документы и отрабатываются самостоятельными органами социальной защиты и начисляются. Такие формы действуют и по линии медицины, но в принципе это уже больше как бы они управление здравоохранения могло бы более точно рассказать, но я знаю, что такие формы поддержки есть и по линии здравоохранения. Решение социальных вопросов зависит от того, как будет наполняться наш областной бюджет. Вот в прошлом году область отчиталась о действительно хороших результатах. И удастся ли сохранить такой уровень, а может быть даже его повысить в 2012 году? Действительно, в области Принята стратегия развития области до 2015 года. И в рамках этой стратегии, когда мы можем провести такие кратковременные итоги, мы говорим о том, что уровень промышленного производства в 2010 году у нас в области вырос на 16%, за 2011 год 5%. В начале этого года мы тоже видим темпы 10%. Чтобы меньше цифр, можно сказать, эффективность именно промышленного производства возросла. То есть предприятия начали работать более прибыльно и мы говорим, что за прошлый год буквально за один год в три раза возросла, возросла прибыль предприятий, которые сработали, если она там составляла 10 миллиардов в 2010 году, то это уже 30 миллиардов. Естественно, это все повлияло еще и на то, что в область заходят значительно инвестиции, если было привлечено всего 8 миллиардов долларов, то за последние два года еще миллиард долларов зашло инвестиций. То есть это все действительно говорит о том, что на нашем региональном уровне темпы промышленного производства, все показатели развития области, они говорят о том, что область продолжает быть основным донором, скажем так, и в наполнении государственного бюджета, и местных бюджетов. И, естественно, в дальнейшем иметь возможности решать региональные вопросы развития. Позволяют ли такие успехи повышать социальные стандарты, поскольку это напрямую связано? Естественно, если мы говорим о том, что есть какие-то темпы роста, есть повышение прибыльности предприятий, есть отчисление налога на прибыль, это все дает возможность и на государственном уровне, и на региональном уровне, в рамках своих полномочий бюджетных, которые были доведены, решать новые-новые какие-то задачи. Прежде всего, мы это видим в тех вопросах, которые на государственном уровне... Можете перечислить хотя бы по пунктам, раз, два, три, вот чего удалось достичь, вот самые такие основные моменты? Именно в экономическом развитии. Но, Мы больше сегодня помощи... можем говорить, да, вот именно про социальную помощь, про <coughs> то, что делается в плане именно выполнения социальных программ. Поэтому на государственном уровне я говорю, что уже можно сейчас говорить, что те заявленные социальные инициативы президентом страны, они уже сегодня начинают в полной мере реализовываться. И буквально уже с 1 марта уже реализовывается направление такое, как выплата пенсии шахтерам и людям, которые имеют увечья на производстве. Им уже за два месяца, и за март, и за апрель месяц уже эти все выплаты Проведены. Это у нас порядка 23 тысяч человек по области, которые уже получили прибавки от там, 350 до, составляет? до 400 гривен сейчас. Составляет в среднем прибавка в месяц для такой категории. То, что касается пенсий, мы уже сегодня говорим, что у нас полностью проведен перерасчет по выплатам, которые касались о так называемого заработка для начисления пенсий. И на сегодняшний день мы знаем, что у нас практически 900 человек, тысяч человек, им была пересчитана пенсия. 670, 600, 600 тысяч это пересчитали по увеличению именно пенсии, по осовременному их заработка. Другие касались выплаты у нас именно участникам войны, награжденным, ненагражденным. Им повысилась надбавка на 5%, это в деньгах составило 42 гривны ежемесячно. Также у нас пошла прибавка семьям умерших инвалидов, которые, в отличие от погибших инвалидов, семьи не получ... вернее, получала надбавку в более маленьком размере. Уточните, пожалуйста, вот такой момент. Семьи умерших, ветеранов войны, инвалидов. Какой период, то есть как давно человека не стало и как, как учитывалась вот эта надбавка? Ну, если мы говорим, что он погиб, инвалид войны погибший, Семьи погибшим, которые погибли в годы войны, они получали надбавку 50%. Если вот а если вот умер и... уже после войны, уже семья получала в два раза меньше. Поэтому вот такая несправедливость была устранена, и теперь они получают на одном уровне. Прибавка таким семьям, и у них у нас в области более 8 тысяч, она составила 119 гривен в среднем в месяц. То есть вот с мая месяца эти уже все перерасчеты пошли таким семьями они их получают. И очень много, в принципе, есть, чтобы закончить с теми выплатами, которые уже на сегодняшний день реализованы, это мы обязательно мы должны сказать про одноразовую выплату ветеранам войны к дню победы. Она планировала, это планировалось осуществить до 5 мая. Э, Осуществилась ли? Это? Да, это определено законодательством, законом о социальном о защите ветерана войны предусмотрена выплата одноразовой помощи, и она всегда проводится до 5 мая. Дню как не победы, да, поэтому с учетом того, что было э, внесение изменений в бюджет в середине апреля, то есть было чуть-чуть, скажем так, больше нагрузка для социальных служб в плане ее выплаты, но тем не менее 150 тысяч человек по области до 5 мая эту выплату получили. Я хотел бы сказать, что она увеличена для инвалидов войны вдвое. Если, Примерно сумму вы могли бы назвать? Да, конечно. Если инвалид войны в в прошлом году получал 1200, то в этом году сумма составила 2200. Если инвалид войны второй группы получал 1020, то в этом году он получал 1920. И инвалид третьей группы прибавка составила еще 800 гривен к той сумме, что было в 2010 году. То есть все, все средства на выплату в увеличенных размерах мы получили и разослали получателям через почту или через банки. У нас есть подтверждение что они их получили на сегодняшний день в полном объеме. А скажите, пожалуйста, вот в связи с президентскими инициативами у нас на Днепропетровщине, есть ли какая-то очередность, что в первую очередь, что чуть позже, на что больше было уделено внимание? Все направления реализации всех социальных инициатив, они выписаны по срокам, и если мы вот назвали то, что уже реализовывалось у нас в течение апреля месяца, то, что будет реализовываться в течение мая, то ряд пересчетов и пенсий у нас предусмотрено с 1 июля, вот такое как пособие малообеспеченным семьям, которым также предусматривается существенное увеличение расчетного прожиточного минимума, из которого начисляется их доход. И мы тоже говорим, что оно повлияет так, что дети, которые проживают в малообеспеченных семьях, если там есть ребенок, будет повышена сумма выплат больше, чем на 280 гривен. А если там проживает инвалид, то также там, 160 гривен будет дополнительно выплата этим людям. Это запланировано уже с 1 июля. С 1 июня, как я сказал, за... будет расширен штат социальных работников, которые будут заниматься. На сколько информ... человек вы планируете расширять этот штат? Там предусмотрен определенный расчет в сельской местности в зависимости от полторы тысячи жителей на одного человека. Такой расчет. Сейчас это идет обсчет, формирование. Он больше всего будет касаться на сегодняшний день Центр социальных служб, который у нас есть. Он идет еще пока по линии управления семьи и молодежи. Поэтому в дальнейшем планируется эти службы объединить, чтобы они работали как единое целое и объединяли работы есть, и старого, и младого. А фактически нужно. это дополнительные рабочие места. Вот если вы говорите, создаются дополнительные. <клес> Безусловно, это дополнительные рабочие места, которые будут созданы уже в рамках этих всех государственных программ. <клес> Если чуть-чуть подробнее еще сказать о социальных инициативах, они не должны вот в понимании людей остаться именно как касающиеся только каких-то социальных выплат. Вы знаете, я... а вот, э, когда только президент выступил с этими инициативами, э, оппозиция высказалась, что это э, своего рода популизм э, э, накануне выборов. То есть это дополнительный такая вот, такой, такой сладкий пряник, и потом этот бонус отразится ну, на количестве голосов. Аргумент того, что это не так, я уже сказал, уже, если реализуется минимум 3-4 направления на сегодняшний день, и поэтапно расписано с июня, с июля, и в течение всего года, как будет еще реализовываться практически 7-8 направлений именно социальных выплат, то все равно об этом говорить нельзя. Это все реализовывается, это все видно, это все люди получают уже конкретно выплаты себе ну, в доход семьи. Поэтому, возвращаясь к тому, что все нельзя зациклить на одних выплатах, я хотел бы сказать, что очень большой блок еще социальных инициатив, он касается на людей работающих, потому что во-первых, человек, который работает, должен получать достойную оплату труда. Это главное. И своевременную оплату труда. И на территории области очень много, много делается в этом вопросе. У нас э, в феврале месяце, по последним нашим отчетным данным, средняя заработная оплата по области уже составила 2965 гривен. У нас количество предприятий, и для сравнения можно сказать, что она увеличилась на 20% по сравнению с прошлым годом и на 46% за последние два года. И в плане социального развития на этот год у нас тоже ориентировочный такой показатель, который мы запланировали, это еще на 20% увеличение до 3350 гривен. Хотя я говорю о том, что количество предприятий, которые на сегодняшний день выплачивают свыше 300 тысяч, их увеличилось практически в три раза за последний год. И у нас есть ряд предприятий металлургического комплекса, на которых зарплата уже превысила и 4 тысячи гривен, и 5 тысяч гривен. Поэтому именно в плане роста заработных плат это все также видно, это люди получают эти доходы, и они их видят. Другой вопрос, конечно, надо покончить с таким позорным явлением, как задолженность по заработной плате. И по поручению главы области администрации Александра Юрьевича Вилкула эта работа очень мощно была начата еще с 2010 года, с апреля месяца, когда задолженность по зарплате в области составляла 89 миллионов гривен. По состоянию на сегодняшний день <coughs> она уже составляет 14 миллионов и состоит она в основном из предприятий банкротов, экономически неактивных, с которым приходится индивидуально работать. По каждому предприятию работает областная группа, которая в постоянном режиме заслушивает руководителей таких предприятий. Составляем общие планы мероприятий, чтобы ликвидировать додолженность. И мы видим, результат есть. То есть ежемесячно эта сумма уменьшается. Кроме того, очень много определяется внимание детенизации трудовых отношений. Вот также по поручению губернатора действует также аналогичная рабочая группа. То есть, по примеру, работы по долгам и заработной платы, мы увидели, что именно в таком режиме можно в административном ключе и настроить работу по детинизации. У нас рабочая группа заседает также очень в постоянном режиме. И также есть результат. За прошлый год мы имеем отчетные данные, легализировано более половиной тысяч рабочих мест. Это все проходит одновременно с информационным, разъяснительной работой, потому что мы пытаемся на всех уровнях донести людям, которые работают без оформления трудовых отношений, что они, конечно, очень много теряют, начиная с потери больничного листа, заканчивая пенсионными выплатами и, и рядом еще других <coughs>, социальных гарантий, которые получает именно работающий человек чтобы потом не возникало вопросов, когда человек начинает выходить на пенсию, что у него не хватает стажа, хотя он проработал всю жизнь. И он говорит, я проработал всю жизнь. А уже на протяжении последних четырех лет трудовой стаж по расчету не берется. Берется только страховой стаж, то есть это тот стаж, за который человек, за человека предприятие провело <coughs> начисление в пенсионный фонд. Поэтому, кроме вот этой практической работы, которая в регионе делается. На государственном уровне серьезно поднят вопрос именно трудоустройства. И в первую очередь молодежь и людей, которые вот находятся в такой группе риска, то есть выше 45 лет и старше. И уже есть законопроект, подготовленный Министерством социальной политики. Он активно обговаривался и у нас в области, и в средствах массовой информации. И там действительно весь упор делается на то, чтобы именно стимулировать работодателя, принимать на работу молодежь и, как я сказала, уже такие незащищенные категории Если населения. Можно, очень кратко, как стимулируется работодатель, чтобы привлекать рабочую силу и оформлять... Рабочих. Стимул это всегда экономический стимул. И вот когда работодатель увидит, что есть ему выгода в этом вопросе, главная выгода это если работодатель устраивает на работу молодого человека в течение двух лет, он получает на первый год полностью льготу по уплате единого социального взноса. То же самое касается предпринимателей, только в них называется не единый социальный взнос, а социальный просто взнос. То же самое, если он в течение двух лет трудоустроил работника, и он работает, то есть у него на первый год полностью льгота по уплате такого взноса. Второй путь – это для тех работодателей, которые поднимают постоянно уровень оплаты труда. Такой принцип, он был впервые введен, когда вводилось законодательство по возврату НДС. И там в перечень предприятий, которые автоматически попадали на возврат НДС, было условие, что заработная плата средняя на предприятии не должна быть меньше, чем 2,5 э, минимальных заработной платы. <coughs> если она сегодня у нас 1074 гривен, то мы говорим о том, что это минимум 2500. Так вот, в законодательстве, которое по рабочим местам, здесь такой же критерий. Но если работодатель повышает зарплату и платит средняя зарплата на предприятии не меньше трех минимальных заработных плат, тогда он имеет на следующий год 50% льготы, по, опять же, по уплате единого социального взноса. То есть это то, что касается стимулирования работодателей. Плюс еще отдельно идет стимулирование самих людей. Предусматривается, что если человек хочет сам получить образование или второе, или переобучиться, то ему будут с э, государственного бюджета возмущаться бонусы по э, оплате его обучения. Сейчас они обсчитаны на уровне где-то 11 600 до 12 тысяч гривен. Естественно, мы понимаем, что, возможно, всей суммы для обучения не хватит, поэтому, конечно, надо говорить сразу, что это будет идти вопрос софинансирования. И Самого чоловіка і государства в полученні в образування і дальнішому трудоустрою колич я благодарю вас за такой конструктивний діалог. На наш эфир практически прачіки к концу. Спасибо вам большое, що прийшли к нам. Час нашої програми вичерпано. Нагадую, гостем програми був начальник головного управління праці та соціального захисту населення Дніпропетровської обласної адміністрації Володимир Семенюк. Ми говорили про вирішення соціальних проблем мешканців області. Я з вами прощаюся. Залишайтеся з 34 четвертим. Буде цікаво. Tchau.